Приветствую вас, друзья мои, зовут меня Степан. Приехал я на объект снова знакомить вас с каким-то интересным камином. На этот раз каминная топка датского производителя Райс. И стала она сюда просто прекрасно. Несмотря на то, что дом деревянный за моей спиной выглядит так очень большим, но места не очень много, не очень большая площадь, второй свет, и требования к камину в том числе было такое, чтобы короб не занимал слишком много места, не выдавался сильно от стены. Будет еще чистовая отделка, сейчас мы сегодня ее не увидим, но мы посмотрим, как горит, как работает каминная топка Райс 600 и как компактно она помещается в деревянном доме. Пойдем. Ну что, ребят, вот в таких полевых условиях освещения тут нет, тут еще идет стройка, поэтому не финишный обзор, ни камина, ни топки. Но для знакомства нам с вами хватит. Итак, давайте сразу отойду из-за угла и посмотрим, что вся комната 30 квадратных метров. После квартиры в панельке, конечно, это кажется много, но на самом деле не так много. Когда здесь станет вся мебель, то, в общем-то, и повернуться тут особо будет негде. И заказчик понял это прекрасно, потому что, посмотрите, камин стоит между двух окон. И если бы это была другая топка, то глубина портала выросла бы как минимум в 1,5 раза. Скорее всего, увеличилась бы еще ширина, которой тут явно недостаточно для большого камина. В общем, топка Райс 600 здесь оказалась, ну, не единственным, наверное, но точно самым лучшим вариантом, вот на мой взгляд. Почему? Потому что на короб 5,30 по высоте глубина оказалась всего 49 сантиметров. Если бы мы установили любую другую топку с таким размером стекла, то короб по глубине был бы, наверное, сантиметров 70. Мало того, большинство каминных топок нужно в короб утапливать. А Райс 600 это кассета. Это не совсем полноценная топка, то есть у нее нет дымосборника. Она не позволит вам сидеть возле открытого огня, но панораму огня при закрытом стекле и двери она покажет просто роскошную. Ну, вы видите сейчас все сами. 1:40 мы здесь прыгаем на этом объекте, смотрим, облизываемся на огонь. Посмотрите, насколько четкая, чистая, красивая внутри топочная камера. Мы за 2 часа сожгли здесь всего 4 полена. То есть мне не нужно ехать на объект, сдавать его с 2 мешками. Это правда очень классная опция. Вы не работаете дровосеком, вы держите 2-3 полена в топке, просто приходите уставшие с работы домой, подносите спичку и сидите 2 часа, смотрите на огонь, никуда не дергаясь, просто отдыхаете. Фантастика. Мало того, посмотрите, насколько чистое стекло. В том числе, ну понятно, я, конечно, приехал с сухими дровами, с сырыми я к вам не приезжаю. Здесь двойное остекление у топки. Это стекло и есть еще внутреннее. Не буду открывать, очень сильно пышет жаром. Но вот здесь, напротив, Гена, привет. Напротив, в 5 метрах стена. В современных домах очень редко диваны устанавливают возле стены. И, скорее всего, он будет стоять где-то поближе. И если бы стекло было одинарное, то сидеть возле камина, возможно, было бы неудобно, не так комфортно. Здесь топка не для отопления. Точнее, в современных домах даже запрос от вас поступает, а можно, чтобы она классно, красиво горела, но не слишком сильно грела. Вот эта топка не слишком сильно греет. Мощность, могу ошибаться, 5, 6, 7 киловатт. Ну, собственно, можно посчитать по дровам. То есть, если мы сожгли всего 4 полена, то есть 4 килограмма, ну, да, где-то 5, 6, 7 киловатт. В целом, если отопление отключат, то, конечно, она позволит в вашем доме температуру поддерживать, но она не про это. Она как раз про красивый огонь. Есть регулировка у этой топки, хотя Райс специализируется на том, что лишает вас регулировки. Датчане считают, именно этот производитель считает, что он лучше вас знает, как должен работать красиво камин. И поэтому на большинстве своих печей, за что мы их в том числе любим, они регулируют себя сами. Здесь производитель оставил вам небольшой диапазон регулировки.
четко обозначил вот это розжиг, пламя поменьше, это центральная часть, сейчас именно в этом положении находится регулировка, и минимум. Итак, полностью открытая, воздух приходит вниз, причем приходит очень интересно, у него не просто с пода, с передней части подается воздух, еще и сзади воздух тоже подается, снизу. Итого дрова сгорают и с одной стороны, и со второй равномерно. Как только мы перевели регулятор в центральное положение, воздух идет на дожиг газов. Сейчас мы это не увидим, потому что дрова уже догорают, и пламя не такое высокое. Но воздух еще в большом объеме попадает на стекло. В крайнем положении часть воздуха уходит еще с задней стенки, практически уходит снизу, он не нужен, но на стекло по-прежнему остается. Потому что задача этого камина показывать вам чистый вид на огонь, а не закопченное стекло. Ручки не греются, ручки из нержавейки. Да, и снизу они прорезинены. Кстати, очень-очень удобный хват. Еще одна вещь, за кадром мы о ней с Геной рассуждали. Механизм закрывания очень интересный. Здесь две петли. И в топке, в ответочках на эти петли стоит пружинка. Для чего это делается? Понятно, что топка стальная. И у многих из вас возникнет вопрос, а не поведет ли рамку вот при таком формате стекла. Итак, когда установлены две компенсационные пружины, то как бы вы не нагрели топку, она не теряет своей герметичности и рамку не крутит. Еще одна пружина, которую мы, наверное, с вами сейчас увидим, вон она, видите? Это пружина, которая возвращает дверь в обратное положение, то есть не позволяет держать эту топку открытой. И еще, наверное, пару слов скажу о гарантии. Прямо здесь, прямо передо мной лежит инструкция на топку. И посмотрите, что производитель увеличил гарантию до 8 лет. Еще год-два назад Райс давал на топки и печи гарантию 5 лет. Но посмотрели статистику и решили... Это что? Рассказывай. Это автограф человека, который проверял эту топку, контроль качества, и он несет полностью ответственность за эту топку. Геныч, знаешь, что в таких случаях я бы попросил еще оставить его номер телефона. Потому что когда ты сидишь Новый год, и топка у тебя перестала работать, чтобы ты имел возможность позвонить в Данию и поругаться. Для русского человека это особенно важно. Мой номер. Да, я внизу оставлю номер Геннадия, он любит, когда в новогоднюю ночь ему звонят клиенты, но только с благодарностью. Заложим еще 2 полена и посмотрим объем пламени. Ген, есть у нас 2 полена? Есть 8. У нас есть 8, да, у нас есть даже больше. Дуб береза. Дуб береза, да, мы так и не определились. Я топлю за то, что это дуб. Это береза. Но Гена говорит, что это береза. Никто не цилиндрует просто так. Это отходы от фанерного производства, и это сердцевина, которая под корень, поэтому она такая плотная. Ген, укладывай. Не звезди, да? О, спасибо. Жар. Чего ты мне сюда? Жар. Нет, я снимаю, ты подкладываешь. Да. Все честно. Когда вы новую порцию дров подкладываете, то можете вот эту ручку перевести в крайнее правое положение. Хотя вот, когда топка работает уже 2 часа, то делать это не обязательно. Но мы, наверное, немножко форсируем события, потому что уже темнеет. Вот, к сожалению, матрица не передаст всю красоту горения. Такой идет немножко пересвет. Ага. Вот оно, центральное положение. Знаете что, я, наверное, не то, что вам сейчас рассказывать что-то буду,
Если вам что-то интересно конкретно по этому проекту, то вы лучше задавайте вопросы. А пока я просто установлю камеру и давайте посмотрим на огонь. В течение нескольких минут мы просто посмотрим, как это все чудо выглядит. С разных ракурсов, в разных режимах. Наслаждайтесь. Все, ребятки, задавайте вопросы по поводу каминной топки. Мне чудо как понравилось, она очень хороша. И попозже, немножко, наверное, ближе к зиме будет этот объект уже полностью закончен. В своей роскошной деревянной облицовке. Гена за этим пристально следит, и я с вами тоже. Ну и какой камин подойдет конкретно вам, Степан знает. А, да, не забывайте подписываться, следить за видео и бомбите там в колокол, ставьте лайки. Всем счастливо, пока.